Лохнесское чудовище. Вымысел или реальность? Согласно легендам, в Шотландии в озере Лох-Несс живет чудовище, которое представляет собой черного змея огромных размеров. Лохнесское чудовище обитает в огромном глубоком и пресноводном озере, которое находится в 37 километрах от города Инвернес. Располагается оно в геологическом разломе и имеет протяженность 37 километров, а вот максимальная глубина доходит до 230 метров. Вода в водоеме мутная, поскольку в нем много торфа. Озеро Лох-Несс и Лохнесское чудовище являются местной достопримечательностью, которая притягивает огромное количество туристов. У многочисленных свидетельств, описывающих появление неизвестного животного, есть общие его внешние признаки. Несси, как прозвали его британцы, описывают динозавром с огромной длинной шеей. У него массивное туловище, а вместо ног несколько ласт, которые необходимы ему для быстрого плавания. Его длина составляет примерно 15 метров, а вот вес около 25 тонн. Есть много историй, когда при хорошей погоде парусники без видимых на то причин шли ко дну. Некоторые свидетели видели при этом озерное чудовище. В древние времена среди народа была распространена история о водяных чудовищах, которые нападали на людей. Их называли кельпи. Местные жители вспоминают, что в детстве из-за чудовища им запрещали купаться в озере. В 1791 году в Англии были найдены останки неизвестного морского животного, и с того времени Несси стали ассоциировать с плезиозавром. 1933 особенно богат на сообщения. В газете публикуется обширное интервью с отдыхавшей на озере супружеской парой, наблюдавшей из лодки огромное существо с двумя горбами. Летом бизнесмен с супругой наблюдают, как отвратительное пугало с длинной шеей переползает дорогу. В том самом 1933 году. Наиболее известен знаменитый снимок врача Уилсона. На этой фотографии, сделанной с берега, отчетливо видно странное существо с очень длинной шеей и двумя горбами, плывущее по воде. Но под старость лет Уилсон признался, что его фотоснимок был тщательно подготовленной фальшивкой. Желая развлечься, они с друзьями в 1933 году смастерили плавающий макет чудовища, сфотографировали его в озере и несколько раз издалека показали группам отдыхающих. Шутка оказалась не только забавной, но и принесла очень хороший доход. Тим Динсдейл снимал озеро сверху, и ему удалось зафиксировать существо огромных размеров. Эксперты подтвердили подлинность съемки, и двигалось лохнесское чудовище со скоростью 16 км в час. В 2005 году сами операторы сказали, что это был просто след, оставшийся после проехавшей лодки. Палеонтологи уверяют, что среди многочисленных видео и фотоподтверждений можно найти экземпляры, которые действительно имеют право на существование. Ученые продолжают открывать новые виды огромных морских животных, поэтому и чудовище озера Лох-Несс может быть таким открытием. Одной из самых реалистичных версий, касающихся места проживания существа, являются подземные артерии водоема. Эзотерики считают, что лохнесское чудовище является потусторонней сущностью, которая переходит через астральные тоннели. Еще одна версия, которой придерживаются некоторые ученые, указывает, что Несси является выжившим плезиозавром, опираясь на схожесть во внешнем виде. Ученые считают, что у озера есть подземные тоннели в море, и Несси могло спастись благодаря этому. В нашем веке многочисленные исследователи и ученые решили изучить водоем и его дно. Для этого неоднократно было проведено сканирование, а также различные эксперименты. Однако вместо ответов, они поставили новые вопросы. В результате исследований были зафиксированы необъяснимые вещи. Однако выявить само существо так и не удалось. Как не получилось и найти какие-либо следы его присутствия или жизнедеятельности. Также ученые выявили, что в водоеме очень бедная флора и фауна. Существу не хватило бы пищи для существования. Однако не так давно во время фотосъемки со спутника компания Google в водоеме зафиксировала некое пятно, которое отдаленно напоминает лохнесское чудовище.